у нас нормальная. За создание атмосферы уюта, тепла и домашнего очага в нашей капсуле отвечала компания «Сибирский завод каминов». Мы компания «Сибирский завод», более 15 лет на российском рынке. Последние 9 лет мы открыты как одно юрлицо. Мы очень этим гордимся. Мы дорожим своей репутацией и производим классный, крутой, премиальный, роскошный продукт. Он включает в себя биокамины, паровые камины и автоматические топливные блоки. У нас в компании целый штат проектно-инженерного отдела, и мы специализируемся на изготовлении как стандартных, так и индивидуальных моделей. Делаем это первоклассно. Мы самая топовая компания по производству каминов. На выставке «Русский дом» мы представлены в самой роскошной капсуле. У нас паровой потрясающий камин длиной 1200.